прекратить. Всем привет, это мой влог. Как же меня это уже заебало. Один день глазами школьник. Всем привет, нас сейчас мы моделируем. Да не, один день первоклассника. Пошли снимать. Что я могу сказать? У меня в феврале съемки. У меня 2 проекта, которые я напросилась хелпером. Один хелпером, другой помощником, ассистентом художественного постановщика. И, сука, меня постоянно пихают в фудпоста. Типа, меня пригласили еще в августе в проект, и они такие, будешь фудпостом? Я вообще-то режиссер. Ну, видимо, я поступаю на художника, я не знаю. Сегодня 2 февраля 26 года, и ровно через 4 месяца у нас начинается ЕГЭ в 11 класс. 4 месяца. Плюсом ко мне еще не приходит осознание того, что, ну, вот мы сдадим экзамены. Буквально через 2 месяца у нас поступление в разные университеты. Возможно, кто-то вообще переедет в другой город. О боже. Ладно, сейчас до меня доходит осознание, походу. Наверное, не нужно о грустном, потому что я пытаюсь пока об этом вообще не думать. Я хочу просто сдать экзамены и порадоваться, отпраздновать выпускной, съездить куда-нибудь с ребятками, потому что мы планируем поездку в Калининград. Это плюс еще один влог. Я не знаю, что будет дальше. Сдам я, не сдам, поступлю, не поступлю, но надеюсь, что все будет хорошо. Я сдаю профильную математику, обществознание и русский. Перед вами экономист, который не умеет читать. Сука, я за математику вообще не садилась. У меня 4 месяца, я сдаю профиль. По-моему, надо было уходить после 9-го, да? Я пытаюсь хоть что-то делать, правда. Я пытаюсь. Как я отдыхала вообще в этом году? Мы ходили на концерты. На Колкарте вот с Олей поедем в марте. На Гонфлада ездили после Нового года. Но мы все равно сейчас это увидим. Я понимаю, я хочу к бургеру мять, вот просто в одно хрючило взять. Ну, хочет. Не. Рецепт деда. Намешиваем вискарь, коньячок, сбалтываем кока-колу или компотик и пьем. С этого, блядь, с трубочки нахуй. И все, блядь, и улетаешь нахуй. Блядь, а вот уже и Никитка на подходе. И заново опять, давай. Короче, из трубочки, блядь. Опа, а уже Никитка на подходе. Из трубочки, короче, вот так вот, чтобы улететь, блядь. Опа, уже Никитка на подходе. По-мужски высморкалась. А что происходит? Ух, Никитка! Ах, Никитка! Ох, Никит! Бля, товарищ стоит, ест, сука. Мы дошли до Домодедово. Очередь длилась настолько долго, что мы дошли до своего дома. Вот, кстати, мой гараж.
фильме «Драйв». Мы закончили этот ебучий концерт Гонфлада. Что мы можем сказать? Нас завели к хуям. Я против того, чтобы люди проходили мимо нас. Это полный пиздец, блядь. Сука. Идут и идут. Идут и идут. Заебали. Хули он на месте не стоит, блядь. Это пиздец. И у меня нет слов. Боже мой, нихуя себе. Я просто шокирован. Я вообще не учусь, блин. Просто еще учитывать тот факт, то, что зимой Новый год, у нас у половины компании день рождения зимой, у Маши сейчас в феврале день рождения. Во, мы наотмечались. Ну, еще я смотрю всякие фильмы, сериальчики. Они, кстати, реально помогали, пока не вышел 5-й сезон «Очень странных дел», потому что теперь я думаю только о нем. Кстати, перед экзаменом лучше не смотрите ничего, потому что это, ну, не очень хорошая идея. Получится, как у меня. День бытового сочинения. Этот... What the hell? День бытового сочинения. Я смотрю Еголенд. Окей. Я вообще не готовилась, можно сказать. Пробно написала на 4 из 5. Просто убейте меня, я не знаю, что делать завтра, потому что если я не сдам, то... А может, это и к лучшему, я не буду ЕГЭ писать. Ходи, блядь. Ну, в целом, если не обращать внимания на то, что он чуть-чуть воняет, ну, поиграть же с ним можно, ну... Я ни хрена не подготовилась, я смотрела сериал. Я не знаю, что я буду завтра делать. У меня знаний. Вот. Я жду, пока напечатают сыр. Короче, уходим, что я нихуя не занимаюсь, да? А почему у меня черный этот закончился? У меня все серое. Бля. Как это контрить? Ну ладно. Социальный контроль. Я просто не понимаю уже, какой у меня конспект идет, какой у меня скрипт идет, какой у меня урок идет по счету. Потому что, по-моему, это уже либо 3-й, либо 4-й. Если что, то я уже маску сделала. Можете меня звать в фильмы ужасов. Бля, я из «Ходячих мертвецов». Я закрываю план экономики, потому что я пропустила, можно сказать, всю экономику. И у меня чекпоинт через неделю. Сейчас я делаю скрипты, чтобы их заучить где-нибудь за день, за 2. Чтобы вы понимали, у меня годовой курс на Школково. Я недавно купила себе курс Пифагора, который я ни разу ничего не открывала. А, нет, Пифагора, ладно, один раз открыла планиметрию. Я практически досмотрела его, кстати. Но галку я все равно не могу поставить, потому что я не досмотрела. Я все равно тупая наполовину. Наполовину первого задания, но остальное я вообще... Мы просто... Во-первых, мы посплетничали, и вот сейчас будем смотреть фотки с Нового года. Ты, блядь, не можешь включить наш, сука, вот сюда. Да я помню, я же включала, я же нажимала. Плюс лайк. Ну, я, главное, вижу нормально, мне похуй, что там снимаю. Праздника.
Где я вообще? Кухонь. Я вообще не существовала, да, блядь? Оп. О, не убьет. Почему я нормально получилось? Что же нас так блядь, что же нас разъебало так? Почему так, блядь, что ж так расквасило, пиздец? Блядь, спасибо. Сука, чё я себе в рот воды набрала, блядь, сижу, блядь, надула нахуй щеки, сиди, дура ебаная.